Всем привет, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня в ролике мясо в горшочках. Так что перед просмотром ставим лайк, пишем комментарий, подписываемся на канал. Всем приятного просмотра. Погнали к рецепту. Итак, первое, что я всегда делаю, это подготавливаю все ингредиенты, чтобы потом на них не отвлекаться. 1 лук мелко на кубики. 1 морковь на терке. 1 свинина 400 грамм на небольшие кусочки. 1 сковороде разогреваем масло. Закидываем лук и обжариваем до золотистого цвета. Лучок обжарили, добавляем морковь. Немного воды. И тушим 2-3 минуты. Морковь с луком потушилась, добавляем мясо. Добавляем чайную ложку приправ для мяса. Соль по вкусу и перец по вкусу. Все перемешиваем и тушим до изменения цвета мяса. Все, мясо поменяло цвет, добавляем сюда 3 столовые ложки кетчупа. Все перемешиваем. Накрываем крышкой, выставляем медленный огонь и тушим 30 минут. Пока тушится мясо, подготовим следующие ингредиенты. Картофель на кубики. Один кабачок тоже на кубики. Один перец на крупную соломку. В сковороде разогреваем растительное масло. Отправляем на сковородку картошку. Добавляем соль. И обжариваем до полуготовности 10-15 минут. Все, мяско потушилось. Добавляем сюда болгарский перец и кабачок. Перемешиваем все и тушим еще 10 минут. Все, картошечка обжарилась до полуготовности, выключаем плиту. Все, овощи с мясом тоже потушились, выключаем плиту и сейчас приступим к сборке наших горшочков. На дно горшочка выкладываем картошку.
Затем выкладываю мясо с овощами. И накрываем все крышкой. Сейчас я соберу все остальные горшочки и включимся. Все, горшочки я собрал, у меня получилось 4 штуки. Теперь убираем в духовку, разогретую до 180 градусов на 35-40 минут. Все, блюдо готово, можно перекладывать в тарелку, либо есть из горшочков. Вот такой рецепт я вам сегодня показал. Подписываемся на мой канал, ставим лайки, комментируем видео. Всем до скорых встреч, всем пока!